Slava Господу. Я проповедую сегодня на теме, как ты следуешь за Христом. Вопрос. Вопросительного знака. Как ты следуешь за Христом? Мы рады видеть брата Рика и Бетти Сромбека. Держали слово. Как ты следуешь за Иисусом? Евангелие от Луки, 9 глава, 57-62 стихи. Пока я проповедую, если Бог будет мне какое-то слово открывать, я буду это сказать. Допустим, сейчас Бог прикасается к человеку, у кого проблема с легким. Особенно правой стороны легкие. А также другой человек, у кого бедро, нога, правая нога. У вас, я не могу понять, что это вроде бы больше, чем нормального размера, и вы чувствуете постоянную угнетающую боль там. Другой человек, у кого маленький опухоль или что-то подобное в голове, что дает вам постоянные головные боли. Господь также хочет исцелить этого человека. Прикасайтесь к себе. Пока мы будем слушать слово, просто доверяйтесь Господу, что Он высвободит его силу и исцелительную. 57 по 62 стихи. 57 по 62 стихи. Евангелие от Луки, 9 глава. Случилось, что, когда они были в пути, некто сказал ему: Господи, я пойду за тобою, куда бы ты ни пошел. Иисус сказал ему: лисицы имеют норы, и птицы небесные гнезда, а сын человеческий не имеет, где преклонить голову. А другому сказал: следуй за мной. Тот сказал: Господи, позволь мне прежде пойти и похоронить отца моего. Но Иисус сказал ему: предоставь мертвым погребать своих мертвецов, а ты иди, благовествуй Царство Божие. Еще другой сказал: я пойду за тобою, Господи, но прежде позволь мне проститься с домашними моими. Но Иисус сказал ему: никто, возложивший руку свою на плуг и озирающийся назад, не благонадежен для Царства Божия. И зная то, что мы знаем сегодня, наши дни и в дни Иисуса – это нормальное явление, чтобы за большим человеком следовал множество людей. То есть, когда есть человек, у кого есть власть, или у кого влияние, или у кого деньги, возле них всегда крутится масса людей. Иисус, он был подобным человеком. Иисус имел не только власть человеческую, Иисус имел духовную власть. Он имел влияние на людей. За ним следовало множество людей. И не просто Иисус имел физическую, такие проявления власти или деньги. Иисус еще имел власть от Бога. И весь Иисус, и все об Иисусе говорит людям. Иисус просто сияющая личность. Иисус сияет. Иисус дает надежду, дает людям жизнь. Так что, кто бы не видел Иисуса, он видит, что это необыкновенный человек. Потому что это Бог в плоти. И поэтому, когда больные приходят к нему, они исцеляются. Когда немощные приходят, они укрепляются. Когда безнадежные приходят, они получают надежду. Когда люди приходят без перспективы, они получают смысл в жизни. Поэтому Иисус всегда притягивал к себе людей, потому что они находят у Иисуса то, что им нужно для жизни. Это то же самое сегодня. И когда мы видим такую церковь, как нашу, где Бог исцеляет людей, где Бог спасает людей, где Бог освобождает, где Бог является чудеса и знамения, мы тоже видим, что слишком много людей приходят сюда. Допустим, у нас сегодня наверное, около 50 человек здесь. Потому что сидящие мест больше 4 тысяч, и люди еще стоят. Но
Исус понимал эту истину. Иисус понимал, что не все, кто следует за популярной личностью, это делает правильным мотивом. И это место Писания, которое мы читали с вами, Иисус специально демонстрировал и позволил этому месту Писания войти в Библию только ради нас, чтобы мы, его последователи, могли знать, что то, что с Иисусом было, того нам не избежать. Потому что ученик не может быть больше учителя. То есть и в наше время, как проповедники Евангелия, будут разные люди, которые за нами будут ходить, идти, которые будут, в нашу церковь ходить, с разными мотивациями. Но Иисус не просто скрыл эту истину в себе, что, допустим, я знаю, что не у всех людей правильные мотивации, значит, я только буду это скрывать. Нет, Он демонстрировал это им, доказал это каждому, кто пришел не с той мотивацией. Он не скрывал это. Итак, очень важно, чтобы мы тоже, как и Иисус, задавали себе подобный вопрос иногда. Почему я следую за Иисусом? Может быть, я следую за Иисусом только потому, что я нуждаюсь в исцелении. Может быть, я следую за Иисусом только потому, что мне некуда себя одеть. Может быть, я следую за Иисусом только потому, что у меня проблема в семье. Может быть, я следую за Иисусом только потому, что все люди здесь. Вот, приятно, когда столько людей. Очень важно, чтобы иногда мы исследовали свои сердца. 2 Коринфянам, 13 глава, 5 стих. 2 Коринфянам, 13:5 говорит нам об этом. Это полная, нормальная, логическая вещь. То, что просит нам делать Бог. 2 Коринфянам, 13:5. 13:5. Испытывайте самих себя, верили ли вы? Самих себя исследуйте. Или вы не знаете самих себя, что Иисус Христос в вас? Разве только вы не то, чем должны быть? Я представляю себе тот момент, когда смерть наступила, допустим, в жизни брата Бориса, который здесь. Он уже был верующим к этому времени 2 года или 3 года. Если бы он был никакой неверующий, если бы он следовал за Иисусом просто потому что жена верующая или по какой-то другой причине, не глубоко в сердце покаялся. Мы бы не имеем это свидетельство, которое мы имеем сегодня. И Библия говорит, как верующие, это место Писания было адресовано верующим. Библия говорит нам, это нормально, чтобы верующие исследовали свои сердца. Это нормально, чтобы верующие исследовали себя, испытывали себя. Итак, очень важно, чтобы мы задавали себе такой вопрос. Господь, если я умру сегодня, или если Бог придет сегодня, в каком состоянии это составит меня? Как мое духовное состояние? Как я слежу за Иисусом сейчас? Как я следовал за Ним вчера? Мой огонь, который горит в моем сердце, моя любовь к Богу, не потухла ли оно с тех пор, как я покаялся? Может быть, я был горячим в прошлом году, а теперь я уже никакой. Поэтому, когда у меня есть такая возможность, чтобы говорить все наши церкви в Киеве, я не всегда вас вижу. И не все еще приехали, не все могли приехать. Но вы, которые приехали, я имею возможность адресовать вам только раз в месяц. И я думаю, что если есть вопрос, который я должен задать, такое время, как это то, насколько вы стоите в вере, которая была предана нам однажды. Насколько мы имеем надежду на небо. Насколько мы ожидаем пришествия Иисуса. Насколько мы пускаем наши корни не просто здесь, на земле. Насколько мы надеемся и говорим наш дом небо. Мы ждем Царства Божия. Иисус не был равнодушен к этому вопросу. И Он говорит нам об этом.
И Евангелие от Луки, которое мы читали с вами, 9 глава, давайте вернемся туда. Я хочу происследовать с вами разные мотивации или разные побуждения, по которым люди следуют за Иисусом. И я хочу, чтобы мы были искренними самим собой. Я хочу, чтобы вы исследовали свое сердце. Я хочу, чтобы вы видели себя в этой категории. Какой ты из этих категорий ты находишься? Какой из этих категорий ты находишься? Евангелие от Луки обратно, 4 глава. Вернее, 9 глава, прошу прощения. 9 глава. Давайте посмотрим 59, 57, 58 стихи. Случилось, что когда они были в пути, некто сказал ему: Господи, я пойду за тобой, куда бы ты не пошел. Один человек, который видел и знал, кто такой Иисус. Иисус, он был самым популярным человеком в городе в то время, в стране вообще. И этот человек, который подошел к нему и спросил у него: давай я пойду с тобой, он уже не просто слышал много о Иисусе, он, наверное, пережил какое-то Божье прикосновение на себе. Он, очевидно, уже тоже ходил за Иисусом какое-то определенное время. Потому что написано, когда они шли на дороге. Мы тоже с вами на дороге. Мы на дороге узкой, вечной жизни. И в этой дороге разные слышат об Иисусе. До разным людям доходит слух о том, что есть Бог на небе. До разных доходят разные... Люди даже видят некоторые проявления Бога. Некоторые слышат об Его исцелении, о Его чудесах. И они приходят, они заинтересуются. Вот точно как оно было в дни Библии. Люди слышали об Иисусе. Они видели, что Он авторитарный, Он влиятельный, Он мощный, Он властный человек, Он необыкновенный человек. И подошел этот человек. Отметьте себя, что в этом стихе, 57-м, не Иисус позвал его, а Он сам, учитывая, или в результате того, что Он уже знал или слышал об Иисусе, сам подошел к Иисусу, изъявил волю и желание. И подошел сам к Иисусу. Говорит: я хочу пойти за тобой. Люди обычно не принимают такое решение просто так. Они должны знать, что у Иисуса есть что-то. Аминь. Вы помните, как вы евангелизируете вокруг, не очень-то легко привести людей к Иисусу. Но когда люди уже знают, что Иисус – это жизнь, Иисус – это здоровье, Иисус – это спасение, Иисус – это освобождение, тогда люди сами начинают проситься к Нему. Так и случилось в этом местописании. Но самое интересное тут, может быть, пожалуй, не это, 58 стих, Иисус ответил странным образом на его просьбу. Странный ответ у Иисуса был. Этот человек сказал: я пойду за тобой, куда бы ты ни пошел. А Иисус говорит, Иисус сказал ему: лисицы имеют норы, это их жилище, где они живут. И птицы небесные имеют гнезда, где они живут. А я, сын человеческий, не имеет где преклонить голову. Да? Почему Иисус дал такой ответ? Я думаю, что не тяжело догадывать, почему Иисус дал такой ответ. Иисус, он не был наивным человеком. Иисус был проникательным человеком. Он был проникательным человеком. Или проницательным. Он может смотреть человека и оценивать человека не просто потому, что этот человек скажет ему, но идти глубже и рассмотреть на то, что у этого человека в сердце. Разве это не здорово? Так что Иисус очень хорошо знал, что этот человек имел в виду. Иисус видел не только его слова, Иисус видел его мотивации. Я хочу вам сказать, что Иисус еще не изменился. Он знает, почему ты здесь сегодня.
Он знает, что кроется за этой улыбкой. И он знает, что спрятано за этой косметикой. Он знает все. Больше, чем вы можете говорить. И потому что он имел такую возможность и способность видеть сердце людей. И не нужно было, чтобы кто-то ему рассказал, тот, кто думает. Он понял, что этот человек не хотел следовать за ним благодаря или из-за того, что он хочет наследовать жизнь вечную. Может быть, этот человек вообще не понял ничего о жизни вечной. Иисус понял, что этот человек хотел следовать за ним ради выгоды. Итак, напишите себе, первая категория людей, которые следуют за Иисусом, это группа людей, которые следуют за ним ради личных или корыстных интересов. Прихожане или последователи ради корыстных или личных интересов. И они есть сегодня тоже. Я вам скажу, 80 или 90, может быть 80% последователей Иисуса сегодня, в нашей церкви даже. Мы с вами все пришли, потому что гора какая-то гранила. Или гром гранила, как мы говорим. Да, гром гранула. Гранул. Потому что что-то случилось. Потому что какая-то беда пришла. Тогда, как беда, так и до Бога. Мы имеем интерес свой. Мы ищем свой интерес. Только лишь бы, чтобы мне было хорошо. Только лишь бы, чтобы кто-то мне помог. Поэтому Иисус дал интересный ответ. Он дал такой ответ, 58 стих, что у птицы, даже есть где они спят, у них есть дом. У животных есть где они спят, у них есть дом. Но он говорит, если ты хочешь идти за мной, чтобы сделать карьеру, позволь мне тебя огорчать. За мной не идут, чтобы делать карьеру. Тот говорит, я последую за тобой. Куда бы ты ни шел, я буду идти с тобой. Где бы ты ни жил, я буду там жить. А Иисус говорит, что у меня вообще негде жить. Потому что это не составляет труда бездомному бомжу сказать, что я последую за богатому миллионеру, куда бы ты ни шел. Элементарно, это избавление называется. Не тяжело сказать, Иисус, когда речь идет о влиятельном человеке, который люди думают, что он имеет власть и деньги, это не большого героизма нужно, чтобы сказать, я за тобой пойду. Не нужно большого разума. Поэтому Иисус сразу не хотел лукавить ему. И сразу ему донес, положил истинную картину. Я думал, что он был в шоке, этот парень. Я думал, он не ожидал только не такой ответ. Как это так? Ты такой большой и мощный. За тобой следует масса людей. Ты кормишь 5000 человек бесплатно. Хлебами раздавал и рыбами еще сверху. Рыбу сверху. И ты говоришь, тебе негде жить. Ну, я что-то не пойму об этом Иисусе, значит. Но я не думал, что Иисус имел в виду буквально, что у него нигде, он где-то спит. Просто Иисус имел в виду, что нет, это не пойдет. И Бог, и Иисус все еще говорит нам это сегодня. Если есть среди нас тот, который ходит в церковь ради корысти, ходит в церковь ради карьеризма, слушай голос Иисуса еще раз сегодня. У него нет
материальное, то, что тебя приложит. У него нет гнезда, которое тебя приложил бы. Ты должен следовать за ним по другой причине. Потому что ты хочешь спасти свою грешную душу. Потому что ты не хочешь идти и провести всю вечность в аду, но ты хочешь наследовать жизнь вечную. Египтом города, где солнца нет, где луны нет. Где нету тени, тем более темноты. Где нету болезни, где нету слезы, где нету боли. Вот почему мы следуем за Иисусом прежде всего. Мы хотим увидеть Его лицо к лицу. Мы хотим наследовать жизнь вечную. Мы не хотим покончить свою жизнь, погубить свою жизнь в этой грязном, безнадежном мире. Мы хотим увидеть лучшую жизнь. Мы хотим иметь жизнь вечную. Мы хотим быть создателем на вечно. Не забудь об этом на всякий случай. Это то, что Иисус говорил. Это то, что Он имел в виду, когда Он говорит, что мне негде спать. Если ты ради этого пошел за мной, будь разочарован сразу. Но мне нравится концовка этой истории. Не написано, что сделал этот человек. То есть у него еще был шанс. Может быть, он все-таки задумался и сдал себе отчет, что нет. То, почему я должен следовать за Иисусом, да, хорошо, что я хотел следовать за Ним, за мои личные интересы. Но я теперь понял, что я должен следовать за Ним не просто ради свои личные интересы. Я теперь, хорошо, Иисус, я понял. Я исправлю эту мотивацию. Это как мы. Мы с вами тоже не знали о вечной жизни. Ну, может быть, слышали. Но не знали, что Бог дает жизнь. Мы знали о спасении. Там Бог исцеляет. Это самое главное. И побежали с вами. Но слава Богу за этот повод. Слава Богу, что вот так. Но мы же дошли до него, в конце концов. Но теперь, когда мы уже пришли и дошли до Иисуса, важно, чтобы мы не продолжали следовать за Ним, потому что Он меня исцелил. Нет. Он меня исцелил, поэтому я начал следовать за Ним. Но не поэтому я следую за Ним. Я следую за Ним, потому что я хочу быть как Он, я хочу Его познать, и я хочу после жизни наследовать жизнь вечную. Вот. Да, Он меня привлек к себе. Слава Господу, слава Ему, благодаря мою проблему. Моей проблеме. Благодаря моей горе. Но слава Богу, что я уже дошел до Него. Теперь, когда я уже пришел, я следую за Ним. Я служу Ему. Теперь не из-за той горе, которая у меня есть. Слушайте внимательно. Есть некоторые из нас, это может быть откровение, но это истина, который Бог не исцеляет и не дает желание сердца, не отвечает на их молитву по одной причине. Потому что они еще не поняли ничего. Они все еще ходят в церковь ради того, чтобы Он ответил на молитву их. Ради того, чтобы Он исцелил их. Ради того, чтобы Он сделал то, что они просят. Только ради этого они ходят. Они ничего больше не видят, они ничего больше не слышат, только вот свой то, что они хотят. Вот это первая категория людей. Но Бог исцелит вас, или, может быть, проявит свою силу для вас, именно после того, как вы забудете о своих проблемах. Вы отложите эту болезнь, я не хочу, не все равно, теперь я хочу знать Иисуса. Когда вы примете решение познать Его лично, наследовать жизнь вечную любой ценою, вы очнетесь и обнаружите, что оказывается, что ваши болезни уже нет. Ваши проблемы уже нет. Он уже занимался вами, пока вы занимался им. Вы поняли это? И это есть то, что Бог хотел, чтобы этот человек понял. Но если я буду продолжать следовать за Иисусом сейчас, только потому что вот мне плохо, я хочу, чтобы мне хорошо, тогда, как только чтобы мне станет хорошо, я уйду из церкви. Потому что уже, может быть, я еще похожу, пару месяцев. Но у меня эти проблемы уже решены. Значит, все очень хорошо. Зачем тогда еще ходить в церковь?
Поэтому должна быть правильная мотивация. Нет, я хожу за Богом, служу Богу, чтобы совершить свое спасение. Потому что я хочу его познать. Потому что я хочу быть с ним. Некоторые люди, потому что они пришли неправильной мотивацией, чтобы Бог решил их проблем, когда Бог не решает специально. Или когда Бог содерживает. Они говорят, зачем мне тогда ходить в эту церковь? Не поняли. Не поняли. Поэтому очень важно, чтобы мы с вами имели хорошее основание. Прочное основание. Чтобы мы знали, что Бог, Иисус, Он отдал свою жизнь за меня. Я был грешником. Никому не нужен грешник. Я блуждался в миру. Я пропадал. Я был на широком пути, который ведет в аду. Я уже попаду туда. И Он пришел, отдал жизнь за меня. Вывел меня, избавил меня, спас мою грешную душу. Почему теперь я должен быть верен Ему? Я отдаю свою жизнь тоже Ему. И чтобы сказать, эту жизнь я не потерю. Эту жизнь, которую Он мне подарил, я сохраню до конца. И я буду эту жизнь жить с Ним. В стране иной. Вот первая категория людей, которые следуют за Иисусом. Вторая категория. Давайте посмотрим дальше. 9 главу. 59 стих. А другому сказал, следуй за мною. Тот сказал, Господи, позволь мне прежде пойти и похоронить отца моего. Это вообще интересный факт. То, что впечатлительно здесь, заключается в том, что сам Иисус подошел к этому человеку. Сам Иисус. Представляете себе, чтобы Бог сам разыскивал тебя и нашел тебя, и говорит, что, пожалуйста, иди служи мне. И чтобы человек еще сказал, ты знаешь, Иисус, хорошо, конечно, что ты пришел, но у меня похороны, понимаешь? Я вам скажу, любого человека, кого Бог призывает. Вы помните, первую ситуацию, этот человек видел Иисуса, видел его чудеса, видел его славу, видел его знамения и решил пойти за ним. Но тут, человек занимался похоронами, Иисус пришел к нему. Слушайте внимательно. Если Иисус решил позвать тебя, а Он уже позвал вас, поэтому вы здесь. Слушайте внимательно. Никогда не заблуждайтесь, чтобы думать, что это случайность, или мне все равно, или что. Ты не случайно здесь. Если Бог позволил и специально допустил, чтобы ты услышал и уразумел Евангелие, ты счастливый человек. Ты настолько счастлив. Ну, тебе так повезло, Боже мой. Написано, человек, который имел деньги, имел состояние, нашел жемчужину. Это спасение, это Иисуса. Он продал свой дом, он продал свою семью, он продал себя, чтобы приобрести эту жемчужину. Потому что он знает, что если он приобрести эту жемчужину, это ему вернет все обратно. Ради Иисуса, это то решение, ради которого следует, Боже мой, плевать на все и бегом. Поэтому, если нам посчастливилось услышать и уразуметь голос Иисуса, во-первых, мы счастливы. Допустим, в Киеве около 4 миллионов человек. В чем ты лучше? Или на Украине 50 миллионов человек. Ну, небо для всех. Иисус заплатил цену за всех. Он умер за всех. Он отдал всем до спасения. Но почему до них не доходит? Почему и до меня именно дошло? Почему до тебя дошло? Ты думаешь, что это случайность? Ты избранный Богом. Ты предназначен небом. Вот почему именно до тебя дошло это слово. Бог предназначил вам жизнь
вечною. Братья и сестры, давайте вернемся к этому молодому человеку. Бог пришел к нему и говорит, следуй за мной. Он говорит, слушай, Иисус, у меня похороны. Поймите, что как только что Иисус решил его позвать, это значит, у Иисуса, у Бога для этого человека необычайный какой-то план. Это значит, Бог хотел дать этому человеку будущность. Это значит, есть какая-то жизнь, какое-то призвание неординарное, которое Бог хотел ему дать в этой жизни. Неординарное. То же самое с тобой. Так что не играйте, не играйте карту, не играйте шутку с вашей судьбой, с вашим призванием, с вашей верой. Если есть драгоценное что-то у тебя, это твое спасение прежде всего. У тебя нет ничего дороже. Просто отметьте себе это. Может быть, вы сказали, что он говорит, я не понял, как это у меня нет ничего дороже. Вот у меня машина есть дороже спасение, у меня семья есть дороже. Просто запиши, зафиксируй себе это. Потом ты поймешь. И Бог таким образом выбрал этого парня. И Бог хотел ему дать служение. Бог хотел ему дать призвание. Бог хотел ему дать возвещение в жизни. Но человек не понял. Что поделаешь? И что он говорит? Позволь мне, Иисус говорит, Боже мой, позволь мне прежде, значит, пойти и похоронить отца моего. А Иисус говорит ему в ответ. Но Иисус сказал ему, предоставь мертвым или позволь мертвым погребать своих мертвецов. А ты иди благовествуй Царство Божие. Я же вам сказал, если Бог уже решил любого человека, кто бы он ни был, бомжа, алкоголика, наркомана, бизнесмена, что еще есть, рабочего, негра, если Бог... Если Бог решил кого угодно, если Иисус сам принял это решение и пришел в твою жизнь, чтобы тебя позвать, и чтобы дошло до тебя Евангелие, считай, что тебя, не то, что повезло, считай, что ты, все, у тебя нет проблем. Если ты только пойдешь за этим призванием и будешь относиться к этим со всей серьезностью, у тебя судьба, значит, решена. Судьба в руке Бога. Я только вначале это говорю, значит, у Бога есть призвание для него. И когда Иисус говорил, Иисус, я не могу, я занят, значит. Иисус говорил ему, ты вообще ничего не понял. Ты вообще ничего не понял. Итак, вторая категория людей, этот парень. Какая категория он относится? Он относится к категории людей, которые уважают больше, которые предпочитают или уважают больше общественное мнение и традиции, которые водимыми или управляемыми общественными мнениями и традициями. То есть для них общественное мнение, что скажет кто, и традиция отцов намного важнее, чем Иисуса, чем Царство Божьего. А такой человек пропадший. Потому что если бы человек понял что-то в духовном мире, ты бы знал, что общественное мнение правит не людьми, которые живут в обществе, а князь, который господствует в воздухе. Суд, который есть сатана. Если любой человек любит традицию или общественное мнение больше, чем зов Бога, он выбрал сатану, значит. Вот этот человек, почему он вообще отказался от призыва Иисуса? Потому что у него отец умер, или кто там умер у него. Ну, не важно кто, похорон, короче, у него. И он думает, если я сейчас пойду в церковь, вместо похорона, они мне скажут, что ты вообще помешался на
na poshwe religii to je поехал. Он боится и боялся, чтобы ему так не говорили, что ты на почве религии уже все, уехал. Он хотел сохранить себе в обществе, нормально, свой, значит, парень. Вот свой. Поэтому Иисус может подождать. А портить мою репутацию не готов. Слушай, у тебя вообще никакая репутация не была до Иисуса. То, что ты назвал репутацию, не дай Бог. У тебя вообще никакой репутации нет в Иисусе, до Иисуса. У тебя вообще нет репутации, чтобы ты знал. Поэтому побыстрее потеряй ее. Пускай побыстрее испортилась такая репутация. Потому что часто так нам бывает. Мы предпочитаем делать то, что окружающее общество говорит, чем делать то, что Иисус говорит. Некоторые из нас, допустим, предпочитаем напиться на свадьбе, чем сказать, что я верующий и проповедовал Евангелие там. Есть такие. Они говорят, не только одну рюмку или две. Какая разница? Если ты верующий, ты будешь светом, а не тьмой. Иисус говорит, если кто будет стесняться мне перед людьми, того я постесняюсь там на небе. За кем ты следуешь? Где твоя позиция? Какая у тебя мотивация? В церкви, да, свой человек. Миру, свой человек. Церковь, полная программа. Дискотеки, аншлаг. Любить общественное мнение, чем Бога. Любить общественное, то, что скажут люди о нем, чем то, что Бог скажет. Такие люди неизбежно пропадут. Рано или поздно мир затянет. Допустим, иди сюда, брат. Ты милиционер, ты сильный. Давай. Кому легче? Иди сюда, вот смотри на меня. Дай мне руку. Я наверху. И поймите, любой верующий, он наверху. И мир внизу. Кому легче кого-то притягивать? Только не сильно. Кому легче? Мне легче его понять сюда? Или ему легче меня туда? Конечно же. Вот этот мир всегда тянет нас назад, не впереди. Мир тебя не тянет ни к чему чистому, порядочному. Только Бог тебя зовет порядочному, чистому. Поэтому не думай, что нет, я пойду туда чуть-чуть, я их спасу, значит, я пойду туда, чтобы нет, ты останешься там. Тебя вообще свалят сверху на низ. Свалят. Какой бы ты ни был Геркулесом, ты все равно не затянешь, а то тебя быстрее туда это завалят. Вы поняли меня, не? Так что Иисус хотел, чтобы позиция человека была четкая. Этот человек, он находился между Иисусом. Он же не против, он же не сказал, я не пойду, Иисус. Он говорил, Иисус, конечно, да. Но подожди. У меня похороны. Если я не пойду на эту похорон. А у евреев похороны это, то же самое, как свадьба. Традиция у них очень сильна. И если он не пойдет на эту похорону, он боялся, что люди скажут о нем. Братья и сестры, очень важно, чтобы мы были личностями прежде всего. Особенно, когда мы уже пришли к Богу, когда Бог нас уже спас, мы должны знать, что то, что мы имеем, превосходит всего то, что в миру. Мы должны быть убеждены в самом себе, что нет, я знаю, что Иисус спас меня. Он пролил свою жизнь за меня, и я живу с Ним. И мне не стыдно говорить, что я хожу в церковь. Есть некоторые, которые сидят здесь, они не могут говорить кому-то, что они ходят в церковь. Есть такие. Конечно, я не попрошу, чтобы вы подняли руку. Не надо поднимать руку. Но Бог знает, знаете. Иисус же, он видит желание сердца людей до того, как они пришли к нему. Иисус знает.
Так что не будь лукавым с Богом. Мы не можем быть лукавым с Иисусом. Он отдал свою жизнь, не постеснялся это делать. За тебя, за меня. Какое я имею право тогда постесняться Ему? От где угодно. Где бы я ни был, я говорю, что я верующий. Не просто я верующий, я говорю им, что вам надо покаяться также. Вам надо прийти к Богу, а то вы идете в ад. И это факт, железный факт. Потому что через 100 лет или через 50, когда мы все умрем, мы увидимся там. Они будут в аду, я буду на небе. И они однажды тебе скажут, или мне скажут, ты же меня видел на банкете. Ты же со мной встретился, здоровался. Чего ты мне не сказал, что есть рай, есть ад? Почему ты меня не позвал, не пригласил в церковь? Если бы я был компромиссным типом, и он говорит, наоборот, вместо чтобы ты меня позвал, ты еще со мной рюмку поделил. Он меня будет обвинять тогда. Поэтому очень важно, чтобы я знал, кто я, прежде всего, во Христе Иисусе. Я спасенный. Я ребенок Бога. Я очищен. Я свободен. Поэтому мне не надо перестраивать себя под традиции. Но я хочу так выглядеть, чтобы они не думали, что я такой странный, я не свой. Я не их, конечно. Я не свой. Я Божий. Надо с этими чуть-чуть рюмку попить, чтобы они думали, что ты свой человек. А с этими надо на свадьбу погулять, чтобы подумали, что это свой. Иисус, ты подожди, ты же всегда спрашиваешь. Ну, Иисус понимает. Не. Иисус сказал ему, ты что? Чего ты придрался? Похорону. Пускай мертвецы огибают своих мертвецов. Иисус считает, потому что это человек, Иисус понял, что он выбрал мир, мировую систему. Он выбрал традицию. Он выбрал общественное мнение. Он готов угождать миру, людям. А Иисусу ему все равно. Иисус ему говорит, что мир это мертвость, это мертвецы вообще. Потому что любой человек, кто не спасен, кто не принял Иисуса Христа, даже если он самый большой моралист в мире, идет в ад. Ведь можете сказать, ну, это экстремистическое, ну, это фанатическое такое мнение. Это Божье мнение, дорогой. Какой бы он ни был хорошим человеком в миру, если он не спасен, он идет в ад. Поэтому Иисус сказал, позволь мертвецам, тем, которые идут на смерть, хранить мертвецов. Пускай подобные, охраняют подобные. Обычно некоторые религиозные люди взяли это место Писания и говорят, значит, Бог нам запрещает хранить. Но своих родственников. Не, дорогой, не. Речь просто идет о том, что этот человек предпочитал идти похоронить, чем принять спасение. Если мы уже спасены, конечно, мы должны хранить наших родственников. Просто мы не делаем выбор между Иисусом и миром, ни в каком-то вопросе, ни в любом вопросе. Мы говорим, что мы верующие. Мы храним наших родственников, конечно. Мы ходим на свадьбу, на похороны, конечно. Но я просто имею в виду, что мы не позволяем общественному мнению диктовать нам, как нам жить. Мы есть личность. Мы определяем свою жизнь с точки зрения Бога, по Библии. Мы говорим, мы есть такой. Я есть верующий. Я есть искупленный Богом. Поэтому я не стесняюсь, я не могу подыграться под вами. Я не могу угодить мир и говорить, что я хочу быть как вы. Я знаю, что мир, это греховный мир, это умирающий мир, это грех, это, способ жизни, который мне не принадлежит. Я верующий, я был там. Бог меня нашел, Он спас меня. Я другой, я следую за Богом. Откройте, пожалуйста, Иаков 4:4. Иаков 4:4. Здесь написано такие слова. Именно это говорится людям, которые выбирают мир. Мирской образ жизни, предпочитают жить в миру, чем с Богом. И говорит им Бог. Прелюбодей. Бог называет их прелюбодей. Прелюбодей и прелюбодейцы. Не знаете ли, что дружба с миром есть вражда против Бога?
А я думал, что я могу одной ногой там бить, а одной ногой в церкви. Дружба с миром есть вражда против Бога. Итак, кто хочет быть другом миру, тот становится врагом Богу. В субботу на пролете, выпивка и так далее. А в воскресенье прическа на место. Откройте, пожалуйста, 1 Иоанна. Первое послание Иоанна. Первое послание Иоанна, 2 глава. Первое послание Иоанна, 2 глава. С 15 по 17 стихи. С 15 по 17 стихи. И то, что я говорю сейчас, очень важно для нас. Особенно теперь, когда мы будем слушать свидетельства человека, который был на небе, кого Бог воскресил из мертвых. И вы увидите, что, когда вы послушаете это свидетельство, вы поймете, что вообще не стоит дружить с миром. Вообще мир это... Мир смердит, короче, в сравнении с Богом. 2 глава, первое послание Иоанна, 15 по 17 стихи. Не любите мира, ни того, что в мире. Кто любит мир, в том нет любви Отца. Ибо все, что в мире, похоть плоти, похоть очей и гордость житейская, не есть от Бога, не есть от Отца, но от мира этого. И мир проходит, и похоть его проходит, а исполняющий волю Божью пребывает вовек. Этот мир проходит. Оно уже на стадию, все, скоро все пройдет. Написано, не любите мир. Некоторые религиозные люди уже взяли это место, написано, не любите мир, зачем у тебя машина? Или зачем у тебя галстук или костюм? Но. Я пользуюсь вещами мира. Я пользуюсь машиной хорошей, да, слава Богу. Хорошим залом, слава Богу. Хорошей аппаратурой, аминь. Но я не люблю их. Если нужно мне избавиться от них, запросто. Мое сердце там нет. Написано, там, где твое сердце, там твоя жизнь будет. Если твое сердце в миру, мир здесь, твоя жизнь будет в аду. Если твое сердце будет в Боге, тогда твоя жизнь будет в Боге. Сохранено. Но мы можем пользоваться вещами мира, но мы не выбираем мир вместо Бога. Наш выбор ясно. Мы верующие, мы живем по Слову Божьему. Мы общаемся с Ним, мы ходим с Ним, мы ждем неба, мы ждем встречу с Иисусом, мы ждем встречу с Искупителем. Так что мы не дружим с миром, мы не в том, чтобы любить мира. Нет, мы просто в мире временно, мы идем на небо. Есть у нас дом. Аминь. Есть дом для нас. Вот скажи своему соседу, вечный дом ждет тебя на небе. Аллилуйя. Третья категория людей. Мы будем рассмотреть 4, поэтому я еще быстренько закончу. Третья категория людей. Откроем, пожалуйста, от Луки, пожалуйста, 9 глава. От Луки, 9 глава, 61-62 стихи. 61-62 стихи. От Луки, 9 глава, 61-62 стихи. Еще другой сказал, то есть Иисус, еще другой сказал Иисусу, я пойду за тобою, Господи, но прежде позволь мне проститься с домашними моими. То есть, прости, Иисус, я, конечно, пойду за тобой. Но сначала я пойду попрощаться с своими родственниками. Если они мне позволят, конечно, Иисус. Но если они мне не позволят, ну что поделаешь, Господь? Семья. О, Господь. Заметьте себе, слова Иисуса. Если мы будем любить то, что человек любит, больше Бога, тот, кто любит свою жизнь, или что-нибудь больше, чем Бога, написано, потеряет ее. То, что ты любишь больше, чем Бога, рано или поздно ты потеряешь. А то, кто потеряет свою жизнь, или потеряет что-то ради Бога, ради Иисуса, приобретет эту вещь.
Так что тот, кто любит свою жизнь, теряет ее. А тот, кто теряет свою жизнь ради Бога, приобретает его. Отметьте себя это. Это есть очень, очень хорошие вещи, которые помогут нам потом. Третья категория здесь. Это категория людей, которые, и это очень много людей, которые, как вам лучше сказать, которые из-за семьи отвергают Бога. Они говорят, муж не разрешает, я не могу ходить в церковь. Или мама не позволяет мне ходить, я не могу служить Иисусу. Есть такие, которые говорят, семья не разрешает, семья не получается, я не могу. То есть это категория людей, которые возвещают семью выше, чем Создателя. Кто создал семью? Бог. Несправедливо возвестить что-нибудь, семья или что, вообще что-нибудь, работа или деньги, выше, чем Бога, который дал нам эту семью. Аминь. Потому что Бог есть любовь. Если мы отвергнем Бога и выберем и будем любить детей, допустим, больше Бога, мы сами со временем эти дети, мы потеряем их. Со временем эти дети скажут этим родителям, вы мне не нужны, вы мне никто, уйдите от меня. Потому что когда человек любит сам, они думают, что ты любишь. А эта любовь потом будет вызывать раздражение. Почему это бывает? Потому что это против Божьего закона, это против духовного закона, закон духовного мира. Если человек выбирает что-нибудь и отвергает, в это время отходит от Бога, он теряет потом эту вещь. Допустим, мы говорим, я люблю моих детей, поэтому я не могу служить Богу. Но мне не до Бога, я хочу спасать своих детей. Эти дети будут убегать, и будут рождать. Я теряю их, в конце концов. Почему это так? Потому что Бог есть любовь. Бог не создал любовь, чтобы она была независима от Него. Я должен быть подключен к любви. Если я держусь за Богом, Он есть любовь. Тогда Он впитывает меня, настоящую Его любовь. И я смогу этой любовью любить своих близких. Но передать их, и я буду любить неконтролирующей любовью, а нормальной, материнской или отцовской любовь. Но если я без Бога, я хочу сам, я говорю, это мое, это мои дети, это моя семья. Конечно, есть какой-то запас любви у меня в сердце, но без источника я не подключен. Я засохнет эта любовь. И вместе любви начинает вызываться раздражение. Потому что я начинаю любить их, свои близкие, именно как я должен любить Бога. Я начинаю любить их и поклоняться им, именно Божьей любовью. А это не для человека. Поэтому каждому человеку дано душу, чтобы своей душою ты прежде всего возлюбил Создателя. Когда ты выбрал Бога прежде всего, ты возлюбил Бога, ты поклоняешься Богу, тогда ты не сможешь превратить твоих детей или твою семью в идол. Но если ты не поклоняешься Богу, ты все равно чему-то поклоняешься. Хочешь, не хочешь, ты чему-то поклоняешься. Атеисты говорят, нет Бога. Они поклоняются партии или идеологии марксизма, ленинизма. Ты чему-то поклоняешься. В каждом творении Божьем, в каждом человеке есть жажда, потребность поклоняться чему-то. Поэтому, если ты отказываешься поклоняться Богу, ты будешь поклоняться что-то, что близко к тебе, что ты любишь. А это потом начинает вызываться раздражение и отвращение. И ты в конце концов теряешь. Если ты любишь мужа больше Бога, раздражение произойдет, это муж убежит от тебя. 100%. Если ты любишь жену больше, чем Бога, эта жена убежит. Куда ни крути, так и будет. В конце концов, ты не обманешь природу. Если ты любишь детей больше, чем Бога, это выйдет раздражение, ты потеряешь. Они вообще будут говорить, что мы не хотим тебя. Потому что это против духовного закона. Бог есть любовь. Он вложил в нашу душу потребность к Нему, поклоняться Ему. Поэтому мы держимся за Богом, поклоняемся Богу, и мы подключены к Нему, впитываем с Него любовь. И это истинной любовью
не закончится, когда мы будем питывать его, испытывать его к нашим детям, потому что мы подключены к источнику. И плюс тому же, я и моя семья, мы под Божьей защитой, крышей. Потому что мы под ним. Я поставил свою семью, свой бизнес, под Богом. Я служу ему. Мы молимся ему. Тогда он начинает быть защитой и оградой для нас. Вот почему очень часто многие из нас, до того, как мы пришли к Богу, мы имели очень неприятности в наших семьях, потому что мы жили сами. Мы думали, что мы сами, значит, я сам, голова приехала. Привет. Кто-то эту голову тебе ожидал? Хорошо, понятно. Есть такие люди, короче, которые начинают возвещать что-то другое, что они имеют. Семью, допустим, или Иисус, Иисус, да, ладно, Иисусом. А вот мне свой бизнес, понимаешь? Или Иисус, и ладно, Иисус, но у меня муж, понимаешь? Рано или поздно такие люди теряют и то, и другое. Давайте посмотрим быстренько, я вам покажу еще одно место Писания. Евангелие от Матфея. 10 глава. Евангелие от Матфея, 10 глава. 34 по 37 стихи. 10 глава, 34 по 37 стихи. Не думайте, Иисус говорит, что я пришел принести мир на землю. Я думал, что он принес мир. Не мир пришел я принести, но меч. Как это понять? Успокойся. Ибо я пришел разделить человека с отцом своего, не понял. С отцом его. И дочь с матерью своей, не понял. И невесту свекрови своей, ничего не понятно. И враги человеку домашние его. Ничего не понятно. Но, слушайте теперь, здесь все будет понятно. 37 стих. Кто любит отца или мать более, нежели меня, Бога, недостоин меня. Пускай гуляет в миру. Пускай полным ходом идет в ад. Дьяволом будет веселиться. Тот недостоин меня. Недостоин меня. И кто любит сына или дочь более, нежели меня, недостоин меня. И кто не берет креста своего и следует за мною, тот недостоин меня. Сберегивший душу свою, потеряет ее. А потерявший душу свою ради меня, сбережет ее. О чем речь? Кто любит живота больше, чем Бога, тот автоматически превратил эту вещь или этого человека в идол. Тот автоматически поклоняется этому вещи и пренебрегает Бога. Поэтому он недостоин Бога в этом случае. Причем тут тогда меч? Я думал, мир принес Иисус. Очень просто. Слушайте сюда. Если человек кается, муж кается, допустим, жена не воспринимает Иисуса. Если это искреннее покаяние, и жена не покаялась, жена это будет против того, что муж ходит к Богу. Потому что они теперь имеют разных господа. Потому что когда мы все жили в миру же топ царь мира, дьявол, господствует там. И когда кто-то избегает, Бог спасает кого-то из этого мира и приводит в Царство Божие, в церковь, под владенство Иисуса, автоматически конфликт идет между этими двумя царствами. Пока этот муж сам не придет покаяться, или эта жена сама не придет покаяться, тогда опять гармония. И то же самое, если родители пришли в церковь, а дети не пришли, дети не поймут. Пока они сами не придут, тогда опять гармония.
To jest imesa widusz to между спасенными и неспасенными не они против друг друга, а дьявол будет втекать, будет, грязь, то есть будет создавать конфликты. Это то, что Иисус имеет. И Иисус, когда Он говорит, что я меч принес, Он говорит, что не должен быть компромисс. Не должен быть компромисс. Ты должен принять твердое решение, что нет, я иду на небо, и никто меня не остановит в этом. Но этот молодой человек, он видел Иисуса, он видел его влияние, он видел его знамение, он видел его исцеление, он видел того, что Иисус может делать. И он хочет это. Он хочет это. Но влияние семьи победило это. И он... Но слушайте меня сюда. Я знаю такую историю у нас в Африке было. Мы приехали из Нигерии. Там раньше было 70% мусульман. Только 20% христиан. И 10% еще язычников там были. Это в 60-м году. Но в настоящее время уже осталось только 40% мусульман, 45% христиан. Потому что Евангелие, потому что раньше было такое христианство, как традиция. А теперь люди проповедуют такую, живая вера. И все мусульмане прибегают в церковь каяться. Но из-за этого мусульмане стали злыми на христиан. Когда кто-то приходит из мусульманской семьи в церковь, они даже отказывают от этого ребенка. Или, они чуть не убивают. Даже, они могут прийти в церковь и разгонять церковь. Но все равно они каются постоянно. И было одно случай. Девушка, 19 лет. 19-летняя девушка покаялась. Но она оказалась дочкой имама. То есть, это считается как самый главный епископ в городе. Как бы, епископ городной, да. Городской. И он мусульманский епископ. И он просто разошелся. Он просто обиделся. Он просто чуть не с ума сошел. Он выгнал ее из дома, он нанял детективов, чтобы искать ее, где она и так далее, потому что она пришла в христианство. Он грозил ее убить. И она стояла, она знала, что я покаялась, я еще служить Господу, мне ничего не изменить. Но после 2-3 года, когда она уже все знает, она выдержала это, но она хотела учиться в университете. И папа, конечно, не спонсирует, а там нужно платить. Она решила, чтобы просто добиться свою целью и прийти к папу. И папа, конечно, поставил условия. Либо меня, либо Иисус. И она отказалась от Иисуса ради того, чтобы учиться в университете. Она пошла училась, но то, что обидно, и то, что иногда люди не знают, потому что дьявол-то не прощает такие вещи. Дьявол нас ищет, чтобы мы отошли, а на тебе, ты сам пошел к нему. Он просто тебе не позволит второй раз прийти обратно. И что вы думаете? 3 месяца после того, как она начала учиться в университете, попадает в аварию автомобильной и на смерть. Отказалась от Иисуса, от спасения, и на тебе, дьявол просто преградил ей дорогу. Ад. Через 10 лет, отметьте себе, папа продолжал жить, и через 10 лет папа приходил к Иисусу. Но я не вижу тут причину хлопать. Для меня это трагедия. Потому что она отошла ради папы и не знала же пути Божьи. Теперь через 10 лет аж, она уже пошла в ад. И тут папа покаялась. А мы покаялся. И жалел, что из-за меня дочка отошла от Бога и так далее. Но он зато счастлив, что он сам спасен. Кто виноват? Папа, дьявол, Бог или девушка? Конечно, девушка. Наше решение должно быть железное. Наше решение должно быть, да.
она должна быть железной. Это мои земляки там, это по-африкански, давай. Аминь! Но очень жаль такую ситуацию. Я сам плакал, когда я слышал эту историю. И когда я пришел к Богу, то же самое, и эта история спасла моя жизнь. Послушайте мою историю тоже. Когда я пришел к Богу, наш дом, мой папа, он имел влияние большое в городе. И он религиозный, ну, как традиционный верующий христианин. Он меня заставил идти один в церковь каждое воскресенье. Еще какой-то день в среди недели. Он составлял. Все обязательно. Ну, папа, что поделаешь? Надо ходить. И я ничего не понял там. Там же я вставил сколько угодно свечек. Он дает даже деньги. Иди покупай свечки сегодня. Я прихожу, стою. После церкви я был одним из самых худшим грешником в городе. Потому что не дошло. Я просто это делал ради него. Я гулял, я грешил по полной программе. И ходил в церковь. Но в нашей церкви вообще там не проповедуется о спасении. Я ходил 19 лет в церковь и никогда не слышал о спасении. Вообще не слышал, что Бог спасает. Тем более исцеляет. Вообще чушь там. Ты там как ты просто ходишь и делаешь. И тут, когда я покаялся, папа разогнался. Что он говорит? Выбери между моего дома. Он говорит, ты позоришь мою фамилию, значит. Если ты хочешь идти в эту церковь, дай мне мою фамилию обратно сначала. Откажи. Короче, то же самое, что я тебя выгоняю. Ты не используй мою фамилию. И именно тогда у меня был выбор. И я должен тоже поступить в университет в это время. И он должен... И в это время как раз кто-то мне рассказал эту историю этой женщины, этой девушки. И благодаря эту историю я устоял. И сегодня я не жалею, что я устоял. Может быть, кто-то здесь тоже не жалеет. И теперь папа и вся семья, они на колени готовы благодарить мне на колено и молиться мне готовы, чтобы благодарить Бога, что через меня они пришли к Богу. Он-то думал, что никогда в жизни не придет. Братья и сестры, у нас нет ничего дороже, чем спасение. Спроси у себя еще раз, как ты следуешь за Иисусом? Как ты следуешь за Иисусом? Вот это тема моей проповеди. Как ты следуешь за Иисусом. Последнее место Писания. Евангелие от Марка. 10 глава. Евангелие от Марка, 10 глава. Это 4-я категория людей, которые есть. 4-я категория людей. Евангелие от Марка, 10 глава. 28 по 31 стихи. И начал Петр говорить ему, вот, они начали, это ученики, 4-я категория людей, которые у нас есть, это категория учеников. Есть ученики, категория людей, которые следуют за Иисусом, это ученики. И тут ученики, и среди учеников был один под именем Петр. Вы слышали о Петре, да? Вы слышали, да? У Иисуса был такой апостол под именем как? Петр. 28 по 31 стихи. И начал Петр говорить Иисусу, ему, вот мы оставили все и последовали за тобою. Претензию, он предоставляет претензию Иисусу. Иисус, послушай, значит вот, что нам будет, а? Мы оставили все и последовали за тобой. Иисус сказал в ответ, истинно говорю вам, нет никого, кто оставил бы дом, или братьев, или сестер, или отца,
или мать, или жену, или детей, или земли ради меня и Евангелия, и не получил бы ныне. И не получил бы ныне в это время среди гонений в 100 крат более домов и братьев, и сестер, и отцов, и матерей, и детей, и земель, а в веке грядущем еще и жизнь вечную. Есть такая категория людей. Это мы с вами, ученики. Кто такой ученик? Есть две категории людей, которые следовали за Иисусом. Это толпа. Почему толпа следует за Иисусом? Чтобы получить что-то для себя. А почему ученики следуют за Иисусом? Чтобы служить. Кто-нибудь здесь, чтобы служить Иисусу? Спасибо. И, вы знаете, у всех нас есть плоть. И у Петра тоже. Не думай, что он святой, Петр. И у святого Петра тоже плоть. Все время, пока Иисус проповедовал, вы знаете, что он думал? Иисус, ну ладно, небо будет, ладно небо, ну Царство Божье будет, ну ладно. Но Иисус, пойми, а здесь на земле жить-то надо. На Бога полагается, а сам не нравится Петр. Он не был слишком такой святой, чтобы не говорить. Он говорит, что он думал. Он говорит, Иисус, мы-то тебе исполнили все твои желания, все твои потребности. Мы пошли за тобой. Оставили все. Что нам будет, кроме вечной жизни? Слушайте, братья. Слушайте меня все. Иисус сказал, нет такого человека, и не бывает такого, и не будет такого, чтобы кто-то оставил от самой маленькой ради меня, или пожертвовал от что-то, от времени, от энергии ради меня, чтобы не получил 100 раз больше в этой земле. Если человек пожертвует дом или деньги ради меня, он получит 100 раз больше в этой жизни. Слушайте меня внимательно. Очень часто люди думают, быть верующим – это быть темным, бедным, скованным. Иисус говорит, будет 100 раз. Любое, что ты отдал ему, или то, что ты пожертвовал ради него, ты получишь 100 раз здесь, на земле. Это Иисус говорит. 100 раз. Нет сравнений. Правда, он добавил при гонении. Он сказал, что при этом у тебя будет гонение. Не надо это забыть. Ты получишь 100 раз больше здесь на земле, а в жизнь вечную ты еще и жизнь вечную получишь. Так что, братья и сестры, многие из нас при гонении Бог благословляет нас. И многие из нас Бог допустил эти гонения в вашей жизни, чтобы умножить ваше благословение. Поэтому Он и говорит нам не жаловаться во время гонений. Он поэтому и говорит нам во время гонений, что делать? Радоваться, потому что твоя преграда, награда умножается. Вы слушаете меня? Поэтому я всегда люблю говорить, что если вы ходите в эту церковь, месяц, 2 месяца, 3 месяца, 4, 6 месяцев, и нету изменений в вашей жизни, нету улучшения. Вы не получили мир, вы не получили радость, вы не получили здоровье, вы не получили чудо, и вы ходите сюда полгода, я такому человеку скажу, что ты свободен не ходить. Нет, я не верю в импотентного Бога. Я верю в действующего, сильного, могущего Бога.
Не может быть, чтобы ты был в живой церкви, чтобы Бог тебе не дотрагивался. Но если ты ходишь сюда 6 месяцев, и ты остался такой, как ты есть, забудь об этом. Иди домой гуляй, спать. Или перейди в другую церковь. Их много в городе. Потому что каждый день мы должны ждать, чтобы Бог прикоснулся к нам. Бог здесь каждый день. Бог прикасается к людям каждый день. Кто-то скажет, ну я уже хочу полгода, а Бог еще меня не исцелил, или я еще не бросил курить. Я говорю, хорошо, это один факт. А в душе радость появилась, мир появился, надежда появилась, будущность появилась. Ты не получи того, что ты ждешь, но ты получи то, что тебе важнее. Иногда мы ждем одно, а Бог дает нам то, что нам необходимо. Видите разницу между Богом и нами? Несчастно Бог тебе будет давать то, что ты хочешь. Он будет тебе давать то, что тебе нужно. Кто из нас был матери когда-нибудь? Или есть мать? Если ты будешь давать твоему ребенку все то, что он просит, ты испортишь этого ребенка. Но если ты будешь давать ему не то, что он просит, а то, что ему нужно, ты спасешь своего ребенка. Кто-нибудь здесь? Евангелие от Иоанна, 13 глава, с 1 по 3 стихи. Да не смущается сердце ваше. Веруйте в меня, говорит Бог, Иисус. Веруйте в Бога и в меня веруйте. Да не смущается сердце ваше. Веруйте в Бога и в меня веруйте. В доме Отца моего обителей много. А если бы не так, я сказал бы вам, я иду приготовить место вам. И когда пойду и приготовлю вам место, приду опять и возьму вас к себе, чтобы и вы были, где я. Я прошу все, которые которые здесь, вы знаете, Иисус говорит, что веруйте, Он говорит правду. Он говорит, я вам говорю правду. Верьте в меня и верьте в Бога. Есть небо. И я вот, Иисус говорит, я иду на небо, чтобы приготовить вам место. Если бы не так, я бы вам сказал. Но есть небо. Я иду подготовить вам место. В доме Отца моего обителей много, говорит Иисус. И я приду опять и возьму вас с собой. Аминь.